Повертаємося до нашої студії. Ще раз скажімо усім вам доброго ранку. Вівторок, цей 14 лютого. Продовжуємо а, саме святкову тему і продовжуємо говорити про ті події, які відбуваються у нашому місті безпосередньо сьогодні. Отже, палац культури студентів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. У день усіх закоханих, 14 лютого, запрошую усіх на виставу народного театру студії Масків Кажди Шутке. І буквально за секунду ми будемо знайом. Митися із режисером та акторами, отож дочекайтеся і дізнаємося більш детально, що ж буде відбуватися сьогодні. Ну і взагалі, чим зараз живе театр маски. Отже, в нашій студії Ігор Трах – заслужений працівник культури та е, України та режисер народного театру студії маски. Також до нас завітали актори цього театру Наталія Сріця та Антон Ітсон. Доброго ранку Доброго ранку. Доброго Доброго ранку ранку зі святом навзаєм. <рес> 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 перед ми завжди спра... якщо до нас гості свято вітають, то ми е, запитуємо, чи відзначаєте ви сьогоднішній день і взагалі як відзначаєте? Ну, безусловно, мы хотим продолжить тему, которая перед нами уже была в утреннем коктейле, и поздравить всех влюбленных, всех возрастов, возрастов с этим праздником. И, естественно, мы отмечаем, но мы отмечаем по-своему. Мы готовим... Сегодня сегодня будет показан спектакль не только для студентов, а для тех, кто любит, для тех, кто верит в любовь. И мы надеемся, что наш спектакль не оставит равнодушными тех, кто придет. Нам сьогодні, а взагалі, то ми люди творчі, тому ми відзначаємо будь-які свята. Нам не потрібно офіційності і календарності. Ну а це, як кажуть сам Бог, вилів день закоханих, то ми відзначаємо його дійсно посмішками, якимись жартами. До речі, наша вистава вона теж називається. Кождий шутки. Угу. Про неї ми обов'язково поговоримо трошки згодом. А зараз для тих інформацій, хто, можливо, не знає, що таке театр студія Маски. Я не думаю, що таких багато, але все-таки декілька слів ваша історія. Відду ми будемо відмічати 45-літній юбілей. Хоча 45 це не вважається юбілеєм, але тим не це Дата, которая делится на пять. Да. Мы называем это юбилеем, и э, в, этом, в этом году, в ноябре, а точнее 11 ноября, во Дворце студентов мы собираем, э, как и пять лет назад, э, актеров э, всех поколений. То есть э, это будут... Э, мои ровесники, это будут молодые ребята, студенты. То есть диапазон возраста очень большой. И как у нас уже есть опыт. Это Пять лет назад мы отмечали 40-летие театра. И опыт показал, что это то, к чему специально не нужно готовиться. Люди, которые выходили на сцену, они не придут как это, не то что с пустыми руками, они mm -hmm. не придут без номера, без какой-то репризы. И все это происходило не заангажированно, не, не, не без официоза лишнего. И мы надеемся, что в этом году прибудут даже люди, которые в настоящее время живут за пределами Украины. Mm -hmm. И мы очень надеемся на это, что в этом году будет не хуже, а может быть лучше отмечен наш праздник. Угу. Вот. И э, Театр Маски всегда базировался во Дворце студентов. Э, его основал Семен Григорьевич Хаенко первые 9 лет. это Он был э, режиссером и основателем театра. Но э, Театром Маски он начал назыв, называться с 1981 -го года. Угу. А еще через э, 10 лет получили мы звание народные. Вот вкратце uh -huh. история. Если есть дополнить, что, пожалуйста. Uh -huh. А как назывался до того, я кстати, МАСК? Он назывался, тогда было очень модно название ⁇ «Студенческий театр эстрадных мнеатив ⁇,⁇ СТЭМ ⁇ Дело в том, что начиная где-то с 1972 -го года, 1971 -го, э, тогдашняя цензура э, напрочь вычеркнула э, КВН uh -huh. из эфиров. Я помню, когда был центральный КВН, когда в Днепропетровске было две программы, город замирал, все смотрели, и люди, которые играли в КВН, недаром назывались «Веселые и находчивые», нужно было пошутить так, чтобы половина зала поняла, о чем речь, а половина не поняла. Вот. Но, тем не менее, очевидно, вторая половина поняла. КВН был запрещен, и тогда появилась новая форма молодежного движения сценического, угу. это стемы. И вот, в общем-то, Театр Маски начинал с миниатюр, угу. как студенческий театр эстрадных миниатюр, просто вот, дворца студентов. Угу. А с 92 -го года, когда дворец был отремонтирован и взят на баланс Днепропетровским национальным университетом, Вот. ну все пошло значительно веселі, uh -huh. все пошло значительно лучше, поэтому ми зараз на условиях, в яких ми работаем, не жалуємося. Uh -huh. Скажіть, будь ласка, у вас э, зараз ось цей напрямок, ну фактично сценічних мініатюр, він абсолютно відпав. Чи все таки присутній. Є у вашому репертуарі э, основні вистави великого плану та характеру. І мініатюри, чи це перемішується? На що зараз є орієнтир? Що э, потребує глядач? Дело в том, что мне кажется, что зритель, зритель не требует какого-то определенного жанра. Его просто нужно убедить в том, что мы делаем. Сейчас действительно упор ведется на более большие работы, спектакли, одноактные. Потому что ну, делать два акта – это утомительно, и это подразумевается буфет… С коньяком и с икрой, а во дворце студентов спиртные, спиртные напитки заборонены. Вот. И поэтому мы вот наши спектакли они порядка там час, полтора, не больше. Что касается миниатюр, миниатюры были раньше, они не были злободневными. Я имею в виду Советский период. Тогда было очень все сложно. У нас в стране были только отдельные недостатки. Критиковать ничего было нельзя. Когда даже в банальной миниатюре преподаватель, студент, нужно было показывать, какой глупый студент, а не какой глупый преподаватель. Пьяницы у нас не было, не было. И, в общем, мы исправляли отдельные недостатки. Сейчас миниатюры, я считаю, что тягаться с такой великолепной командой, как 95-й квартал, это невозможно. Я сам с удовольствием смотрю эти передачи. У них миниатюры на злобу дня, и думаю, что это пока их ниша. И я не вижу, кто бы мог с ними соперничать. Это лично мое мнение. Антон Наталья, запитание до вас. Как давно вы є учасниками Народного театру? Маски. А, з цього все починалося? Як прийшли, як вирішили а, стати акторами? І Як залишилися да, там? Що вас, і вас і затягнуло? Залишилось. Ну, Давай почнемо. А, Я думаю, по хронології почнемо. Вже... А, по хронології. Ну. Я так швиденько тоді. Я у театрі маски з 90 х Сьомого року угу. так трапилося, що ну як, як зазвичай це буває, випадково приходиш випадково, начебто все випадковість, і отак воно і, і залишилося донині. І якось воно зачепило, затягнуло, і Получається, без цього вже якось і не можеш. Угу. Так що і далі я не піду. <смех> <смех> а тут было только еще официальное заявление, знали, я не <laughs> Я пришел в Театр Маски чуть позже, в 2004 году, я только закончил школу, мне было 17 лет, вот, на моем выпускном буквально из школы меня пригласил в Театр Маски тогда ведущий актер Борис Хейфец, вот, он был отцом моего одноклассника, <laughs> вот, и уже... Еще не успев поступить в институт, я уже стал участником театра маски. <свист> <свист> Был период у меня, когда я покидал на некоторое время коллектив. Вот я уезжал учиться там, по специальности в Китае, ну вернулся и в Украину, и в театры тоже. Отразу, да? Тебе вернулся, Нет, ну не сразу прошел год после того, как я приехал из Китая. Вот, ну Нужно было язык подучить, здесь он забыл. Да, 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 немножко надо было адаптироваться. Акцент убрать. <laughs> так, акцент. Ну, и пока я тоже не планирую отсюда уходить. Это, это верно. Тоже э, хочу спросить театра э, студии Маски, э, акторы профессиональные или все-таки аматоры? чем можно сказать, что студия все-таки научает роботных профессионалов? Э, безусловно, мы относим себя к категории любителей, аматоров. Но, опять же, если люди у нас есть в театре, которые более 10 лет, скажем так, ну, не знаю, как к ним относиться, они уже сами требовательны к себе, думаю, что они обладают задатками профессионала в самом хорошем смысле этого слова. Вот, ну, единственное, что мы как бы не живем от наших спектаклей, мы не продаем наши спектакли. И особенно для студентов, особенно для студентов Днепропетровского национального университета, двери открыты как быть зрителем, так и быть участником. Я пользуюсь случаем, если кто-то смотрит, объявляю, что набор у нас идет круглый год. Надо только захотеть. И... Вот. и поэтому я думаю, что мы любители, но пытаемся относиться ко всему, что мы делаем, профессионально. И недавно я сказал нашему общему знакомому, что живем мы только потому, что мы нормально воспринимаем критику и пожелания. Mm -hmm. Обязательно мы прислушиваемся к этому. Та да, да Я з акторського боку е, можу додати, що так, ми себе вважаємо аматорами. Офіційно ми називаємося аматорський театр, як і ще е, наразі таке модне слово, некомерційний театр. Недержавний некомерційний. Але я повністю погоджуюся з Ігорем Яковичем, що вимоги у нас, мабуть, такі як. Принаймні mm. до нас висуваються ці вимоги, а ми вже е, самі mm. до себе і до тих, хто знаходиться mm -hmm. з нами поруч на сцені. Yeah. Пане Ігоре, до вас запитання як до керівника, е, яка які основні риси мають бути у ваших е, артистів так. для того, щоб бути учасниками вашого театру? <ріст> що ви у них любите? За що ви їх затримуєте? Ви бинаєте, Ну, в первую очередь, я всегда э, задаю, задаю вопрос человеку, который приходит, ну, неважно, остается он, потом не остается. Вот как, как ты думаешь, на каком месте в жизни у тебя должен быть театр? Угу. Все покупаются. И конечно, я, да, я говорит, видеть, да, да, и, конечно, кричат, на первом, на первом, я говорю, два угу. балла, ну, если по пятибалльной угу. системе. Вот. Театр должен быть на третьем месте. Любительский театр. На первом месте – это семья, личная жизнь. На втором – учеба, работа. На третьем – театр. Но на четвертом месте театр ты уже… Не можно. Да. Есть у людей хобби, есть у людей увлечения. Ты должен выбрать. Но невозможно и плясать, и петь, и рисовать, и играть на сцене. Все, все направления будут страдать. Угу. Поэтому это, это первая черта. Вторая это, конечно, то, что э, тоже вот на только на прошлой репетиции я говорил, повторял это одну и ту же мысль. Все режиссеры, в принципе, э, люди ленивые. Почему им хочется, чтобы вот какой-то этот был посыл, да, теле, э, телепатический, чтобы актеры все угадывали, делали сами, а режиссер не мешай. И все будет чудесно, все хорошо. Вот такое мне нравится. Такое, и когда люди понимают еще до того, как я хочу что-то сказать, я очень ценю таких людей, безусловно. Вот, наверное, и, конечно, человек вправе выбирать, оставаться, не оставаться. Но были люди, об уходе которых я очень и очень сожалел и сожалею по сей день. Но, опять-таки, это же аматор они имеют право что-то перестроить, что-то поменять в своей жизни. А что скажете вы? Что я требую? Ну, Игорь Яковлевич всегда действительно говорит, что театр должен быть на третьем месте. Но я думаю, что это если брать в среднем по жизни. А зачастую бывают такие периоды, когда театр выходит на второе, а порой и на первое место, когда там неделю-две недели нужно нужно быть в этом с головой, Вот и отпадают вообще все остальные вопросы, такое ощущение, что другой жизни нет. <laughs> и потом уже спустя какое-то время в нее возвращаешься, как будто бы куда-то уезжал. Сегодня будет выстава в каждой шутке. Е, розкажіть про неї. Е, про що буде йти мова? І е, чому е, саме на день Святого Валентина? День за кого? От, от вам зразу розкажіть. <гум> <Так>. <гум> <гум> все ми розказувати не будемо. Ну не все. <гум> Лібретто давати не будемо, тому що е, е, це театр. А у театрі повинна бути присутня інтрига. І, мабуть, це під під, під е, цим девізом, під цим гаслом. Інтрига до <гум> кінця у нас е, побудований і. Весь побудована вся вистава. В кожній шутки е, це наша назва. Да. Так е, в оригіналі е, п'єса називається Тіктоніка Чувств. Ми від неї відразу, ми Ігор Якович… Ми, ми... А ми підтримали, звісно. Ми відмовились, тому що вирішили, що ця назва занадто швидко і одразу відкриває усі карти. Тіктоніка чувства, ну вот, сміна, переміження, якесь -то, как, то переміщення чувств. А ми вирішили назвати в, в кожне шутки. І в кінці такі три крапочки. І кожен вже, замість цих трьох крапочок вже підставляє своє те, що він виніс, коли переглянув цю виставу. Може? Просто Наташа буквально запитала щось говорити, тому що дійсно спектакль сьогодні буде. Я б назвав, може бути, ліричний детектив, тому що там доволі багато неожиданних поворотів. И, сказав хоть что-нибудь о нем, можно что-то раскрыть. Уже <свист> Нет, Уже раскрыть. нет да. я могу не раскрывая а сказать. Мы сегодня... Это будет второй большой показ. Mm -hmm. Премьера была на фестивале «Театральная сессия», который у нас проходит ежегодно. Но <свист> если отбросить все э, недовольства мои как режиссера, ну, теми отдельными недостатками исполнительского мастерства актеров, то самый большой успех пока у этого спектакля был то, что нам после спектакля и зрители сами себе нам задавали очень много вопросов. Так что же все-таки чем закончилось? Я сказал, что это одно из слагаемых успеха, но второе слагаемое – это нужно все-таки, все чтобы актеры дотянули до того, что мы хотим сделать. Mm -hmm. А так, в принципе, вопросов было много, и это есть наша цель это этого плюс. спектакля, да, потому что концовок можно придумать много. Mm -hmm. Именно это нас и купило. Ну а так, как это приурочено до э, дня закоханных, то, звездно, это в отношениях между человеком и женщиной. Пропоную просто зараз трішки інтригу так відкрити, тому що ми маємо невеличке відео до вистави, и я пропоную його просто зараз переглянути. Синие, и время устало, стирает иероглифы на песке, сны мои, что ты позвонишь и скажешь, я так по тебя скучала. Давай все начнем сначала, а вдруг что ты позвонишь внезапно? La ville crève d'ennui, les, les, les filantes, les voitures disparaissent. Dans la nuit, le café refroidit, dérivant dans ce silence qui m'oppresse. Ты скажешь Я так по тебя скучала Давай все начнем сначала Лези. А я позвонил внезапно Как будто бы между прочим До завтра спокойно ночи Мой друг Деревья качаются Откуда-то сверху на город мой Льет вода Время кончается и Так незаметно я понял, что Никогда ты не позвонишь и не скажешь Я так по тебе скучала Давай все начнем сначала А вдруг И ты не позвонишь внезапно Как будто бы, между прочим До завтра спокойной ночи ты мне позвонишь, не скажешь Я так по тебе скучала Давай все начнем сначала А вдруг А я позвоню внезапно Как будто бы между прочим, прочим До завтра спокойной ночи Мой друг Да, привіткрили завісу. І тепер вже ж таки пропонуємо вам, пане Ігоре, запросити ще раз наших глядачів сьогодні на перегляд цієї вистави. Скажіть, будь ласка, ще раз, де, коли, о котрій годині і що з собою мати? І так, ми приглашаємо сьогодні всіх е, при наліччі свободного входу. Пригласительних білетів вже немає, але вход свободный. Мы приглашаем в 18.30 в Большой зал Дворца студентов Днепропетровского национального университета имени Олеся Гончара на спектакль Народного театра студии «Маски» в каждой шутке. Сегодня в течение полутора часов мы перенесем зрителя в столицу мира, Париж, где и происходило действие. Всех вас ждем в 18.30. А, за, а завтра, собственно, как говорится, праздник не кончается. А завтра тоже в 18.30 мы приглашаем зрителей, опять же, в Большой зал Дворца студентов, в спектакль «Строй» по пьесе Христа Бочева «Полковник и птицы». Вот, видите, мы каждый раз даем свои названия mm -hmm. спектаклю, mm -hmm. наверное, хотим адаптировать под нашего зрителя. Mm -hmm. Мы всех вас ждем в 18.30 сегодня и завтра. дворце студент, дякуємо дуже за цікаву розмову. Побажаємо вам творчого натхнення. Настенька, будь ласка, ще раз представ Так, наші нагадую, власники. що сьогодні до нашої студії завітав Ігор Якович Квичтрах, заслужений працівник культури та Народного театру студії маски. Також актори цього театру Наталія та і Цун. Дякую вам за те, що знайшли час до нас дякую. завітати, заінтригувати і подарувати добрий настрій. Дякую. Наразі ранковий коктейль продовжується, і ми знову будемо говорити про кохання. Отже, історії кохання в мистецтві 19 століття і до сучасних днів. Яку виставку підготував історичний музей, та що цікавого, побачили та дізналися там наші журналісти. Давайте подивимося у нашому наступному сюжеті.